Итак, друзья, день 4. Эконом-ремонт гаража, часть 2. На вчера приготовил, сегодня будем дальше продолжать красить. Все отсюда вытащил. Значит, доски, которые были гнилые, в очень плачевном состоянии, с грибками, все вытянул. Оставил только хорошее. Вот сегодня попробуем. Покрасим. Компрессора нету, краскопульта нету. Будем опять же вручную. Ну а что делать? Кому легко. Вперед и с музыкой.